Друзья, приветствую всех на своем канале. Сегодня ветрище, дичайший, непонятно где рыбачить. Единственное местечко, где более-менее ветра нет, это вот это. Так, уж не усидел дома, решил заехать, бросать. Особо не рассчитываю кого-то поймать, но что получится, то получится. Мормышка, друзья, стоит 0,2 грамма. Или нет, по-моему, 0,25. И приманочка Маггот ультрафиолет. Искусственная опарыш. Так, ну что, друзья, пробуем. Ветер дикчайший, конечно, боковой. Так, побаловаться-то пойдет. Так, кто-то есть, друзья. Сейчас посмотрим, кто это попался. Плотва, друзья. Чебак. Чебак. Плотва, друзья, плотва шершавая. Так, тихо-тихо, сейчас я тебя отпущу. Вот такая вот красавица, давай беги. Так, ну что, будем ловить рыбку. Плотва, может быть, карась активизировался. Опа, кто-то есть. Кто-то есть, друзья. Еще одна плотвица. Клюет, ребят. Да? Что, будем продолжать тогда, раз так? Снесло и прямо в кусты. Сейчас подожду, ветерок немножечко продуется. Вот. Теперь можно продолжать. Оп, кто-то есть. Окунь, друзья. Окунь это еще сегодня не ловил. Иди сюда. Оп. Пускаем. Так, ладно. Прогуляюсь куда-нибудь. Тут оп.
Кто-то есть, друзья. Окунь, что ли? Или плотва? Плотва. Смотрите, какая годная. Ну, раненая. Вся раненая. Поглядите, что у нее тут приключилось с ней. Сейчас я тебя отпущу, дорогая. Так-то это, сколько тут? 1,5 ладошечки-то будет. Давай беги, лечись, поправляйся. Так, еще смотри, как кто-то есть. Еще одна плотва, друзья. Ну, поглядите. Мне все больше и больше нравится рыбалка. Хоть и ветер, да, обратите внимание, но тем не менее можно хорошенько отловиться. Так, ну что, продолжаем ловлю. Даже не видел, куда улетела. Опа, поклевочка, друзья. Тут крепкий сидит. Плотва, по-моему, нехилая. Ага, смотри, какая годная. Вот это, да, друзья, вот это Эльдорадо. Вот это я приехал. Вот вам и рыбалка в ветер. Смотрите, какая годная. С икрой. Давай, газуй. А погулять тут вдоль берега-то, покидать, поискать места, где она тут группируется. Опа, опа, смотри, как то, друзья, подлещик. Подлещичек. Иди сюда, родной. Опа. Иди сюда. Я тебя освобожу обязательно. Подлещичек. Вот такой вот друг. Несколько особей, видимо, на участке стоят. Опа, есть. Еще одна, смотри, какая годная тоже. Не великан, но ладошечница. Считаю, отличная. Плотвица. Оп, взяла на опарыш ультрафиолете. Беги давай. Ну-ка тут. Оп, кто-то есть. Плотвица, что ли? Угу, смотри, какая годная плотва, друзья. Скрой, давай беги.
икрись. Вот такая вот рыбалочка, друзья. Надо ждать, пока ветер надуется в одну сторону, сменит направление, либо утихнет, чтобы выполнить заброс. Учимся терпению. Опа, опа, опа. Ну как-то это плотвица. Видите, не зря ждал. Я поставил, друзья, вместо опарыша ребитворм, тоже в ультрафиолете. И вот рыбка клюет. Опа. Смотри-ка, второй заброс и еще одна плотвица пойдет. Эти сопливые. Давай, беги. Так, кто-то попался, который кусался. Плотва, друзья, опять плотва. Опа. Которая уже за сегодня не знаю, но мне это нравится. Опа. Кто-то есть. Плотвица. Такая, смотрите. С ладошку ровно. Ни больше, ни меньше. Взяла на выбросе. Сегодня преимущественно на выбросе клюет, к берегу не идет, что-то боится она. Оп, поклевочка. Любит она эти приманки. Оп, клевочка. Такая бодрая была. Окунь, что ли? Нет, плотва. Плотва-то, смотрите, тоже немалого размера. В общем, на жареху-то самое то. Но сейчас пост. Опа. Кто-то уговорился. Плотва, походу, дела. Ага, смотрите, друзья, какая годная. Опа, сорвалась. Вот это подтяжка. Песня. Главное, друзья, приехал, куча рыбаков была и никто не ловил. Все уехали, все до одного уехали. Не клюет, говорит. Вот видите, как не клюет.
Так, что-то тухло в этом месте. Сейчас еще пройду куда-нибудь в сторонку. Пока. Тут вот левее еще попробую. Опа, тут-то попался. Вот видите, свечку выполнила. Так, ладно, пойду пройду еще куда-нибудь. В сторонку. Беги. Ветрища. Друзья, что делать, если приехал на рыбалочку помормышить, и тут вот неожиданно поднялся ветер? Рыбачишь ты, допустим, ну, условно на 0,2-0,25 грамм. Но вот ветер начинает поднимать твою легенькую мормышку за петлю и тащит ее по поверхности воды. Опустить ты можешь до нужного горизонта. В таких ситуациях, друзья, просто ставим мормышку большего веса. Сначала попробуем поставить 0,3, потом 0,35, 0,4. В общем, подбираем вес до той степени, пока вот эта вот сила подъема, значит, мормышки ветром за петлю не будет полностью компенсирована тяжестью самой мормышки. И ловим, и не паримся дальше. Тоже неплохая плотвица. Попадались, конечно, и крупнее. Но что тут говорить. Чуть больше ладошки. Увесистая. Он что? Что таких не ловить-то, да? Красотка. Беги. Да? Еще крупнее. Ну-ка, давай иди сюда. Вообще огонь. Смотрите, какая годная, друзья, да? Беги. Вообще красота. Рыбалка сегодня, друзья, зачетная на оба пальца. Опа. Иди-ка сюда. Ох, красавица. Ушла.
Опа. Ну-ка. Здесь сюда куда потащила. Это что-то покрупнее. Ну-ка, покажись. Ну да, чуть крупнее. Иди сюда, я тебя поднимать сильно не буду. Опа. Хорошие плотвицы сегодня поклевывают, друзья. Тут спору нет. Вон что. Беги давай. Догнала. Кайф. Конечно, вытаскивать таких селедочек. Да-да-да, беги. Опа. Иди-ка сюда. Глядите, какие селедочки, друзья. Опа. Красота. Он же загибает палку. Поглядите, какая. Вот это мамка. Так, ну что, последний заброс, друзья, да, поеду. Рыбалочка получилась у меня, с точки зрения, конечно, добычливости, превзошла все мои ожидания. Но ветер, конечно, внес ложку дегтя в этот мед, который сегодня мне плотвица устроила. В общем, наловил кучу плотвы, вот буквально кучу, я не знаю сколько, я не считал, но далеко за 40. Практически вся крупная, меньше ладошки, единицы. Так что как-то так, поймал подлещика, несколько ельцов, несколько окуней. Друзья, рыба клюет, берите палки и потихонечку, полигонечку, где нет инспекторов, рыбачьте. В общем, желаю всем больших уловов, крепких трофеев и отличного настроения, друзья. Пока-пока.